Предлагаем вашему вниманию новое видео от команды Train Chinese. 壳 Этот иероглиф из 9 черт. 竖，横折，横，点，横，撇折，撇，撇，点。 Давайте посмотрим, из чего состоит этот иероглиф. Ключ в этом иероглифе обозначает рот. 口 害 Рассмотрим некоторые примеры. 咳嗽 干咳 Вы найдете невероятные программы для изучения иероглифов на trainchinese.com и в магазинах приложений на платформах Android и iOS. Просто вбейте в поиске Train Chinese.